Итак, сегодня у меня в ремонте индукционная плита. Пищевые технологии их производят. Получается, китайская вообще здесь сборка идет. А столешница у нас русская. Ну и, соответственно, здесь напечатали логотип свой на плите. И продают. Вот эта плита, клиент покупал ее за 180 тысяч. На характеристиках самого корпуса получается у нас пишется, что сейчас, чтобы видно было вот так вот, 2,2 киловатта мощность у нее. На самом деле, после того, как я разобрал, обратил внимание, у нас в первую очередь видно катушку при разборе. У катушки очень тонкий провод намотки. Сразу это бросилось в глаза, думаю, 2,2 навряд ли здесь будет. Потом, после того, как я дошел до самого модуля, на модуле есть маркировка HL C16K. C16K это, соответственно, означает, что мощность этого модуля 1,6 киловатта. Поэтому то, что здесь написано 2,2, вообще никак не соответствует. И это ладно. При разборке у нас получается весь корпус, его просто от температуры, от самой поверхности плиты вот этой стеклянной, получается, он нагревается и полностью плавится и приклеивается прямо к самому стеклу. Его отодрать было практически невозможно. Ее уже ремонтировали все, потому что плита на самом деле говно. Как оказалось, вот эта вот плита, стоимость у нее на Alibaba начинается от 1053 рубля. Вот эта вот вся хрень стоит 1053 рубля. Наша фирма Пищевые технологии, получается, покупает их 4 штуки, сваривают каркас с профильной трубы с 15, делают морду с нержавейки, и уже эта плита стоит 180 тысяч. Как бы, в принципе, нехило люди зарабатывают. Ладно, поехали дальше. Это все понятно, что здесь каждый как может, так и дурит. Во сколько свою работу оценивает, столько и берет. Конечно, 100 с лишним, сколько оно? Ну, пускай за 2000 купили, 8 тысяч потратили. Пускай десятку там на металл потратили, 18 тысяч потратили. Получается, у нас 160 заработали. Прям неплохо так заработок, надо самому их делать. Теперь покажу, что с ней уже делали. Она уже была после ремонта. И получается, меняли диодный мост и транзистор полевой у нас. Транзистор у нас стоит 25N120. Теперь я расскажу вообще, почему эти плиты начинают гореть. В принципе, они работают все, но здесь косяк у них основной из-за вентилятора. Вот тут стоит у них вентилятор, и у него вырабатывается втулка. И он просто, получается, плохо у нас обдувает, тем более, когда на кухне у нас набирается температура, когда все готовят, пар. Все, плюс жир налипает отсюда, залетает вентилятор, получается, весь в жиру, ему тяжело крутить. И разбивается втулка на вентиляторе, и он просто не набирает обороты и плохо обдувает сам радиатор, который у нас стоит на транзисторе и на диодном мосте. Поэтому, чтобы у нас не повторялся ремонт постоянно, вентилятор по-хорошему менять надо. Ну, такие вентиляторы продаются только у китайцев. На Алиэкспресс или Alibaba можно заказывать. И только для вот этих печей, потому что они 18-вольтовые. И плюс у них крепеж такой своеобразный. Поэтому я буду его чисто смазывать. Смазываю специальной смазкой для подшипников. Очень хорошая. Вот такая вот синяя идет. И он еще отслужит нормально по времени. Клиент на новый менять не захотел ждать, потому что времени нету. Поэтому будем ограничиваться чисто смазкой. Сейчас я поменяю здесь диодный мост и транзистор. И плата должна запуститься. В редких случаях бывает такое, что стоит вот тут, подключается у нас вентилятор. Вот он, разъем обдувки. И очень редко, но бывает такое, что вылетает вот этот транзистор, стоит здесь, маркировка у него 8050.
Это обыкновенный биполярный транзистор. Он вылетает, и из-за него вылетает постоянно полевик. Поэтому многие, когда меняют транзисторы, не проверяя вот этот вот, у них бывает вылетел, но естественно транзисторы по 500 рублей стоят, тем более здесь стоит один, а бывает ставят два. Это на печках, которые 2,2 киловатта. На них уже стоит два транзистора. И когда мастер не проверяет полностью плату, а прозвонил чисто транзистор и поменял их вместе с диодным мостом, и думает, сейчас все будет ништяк, заработает, она у него сгорает, он в итоге бросает, понимает, что он штукарь уже потратил, а плита-то в принципе на самом деле недорогая, если ее отдельно заказывать. И он просто уже бросает ремонт, говорит, ну его нафиг. Просто самое главное проверить все компоненты, и в принципе будет все работать. В редких случаях вылетает контроллер. Прошивать его, по крайней мере, у меня возможности нету, потому что для них специальный программатор идет, а он 60 тысяч стоит. Тот, который я нашел, по крайней мере, это самсунговский контроллер здесь идет. Но, в принципе, если вбить номер контроллера, то вылазит единственный сайт, который продают эти контроллеры уже с прошивкой для конкретного модуля. У них все это есть, я заказывал. Они отправляют транспортной компании, все приходит, все нормально, все работает. Сайт я не скажу, я не помню название его. Но он единственный, который вылетал у меня в поиске. Поэтому, если вдруг у вас будут проблемы с контроллером, можете заказывать смело. Они делают все хорошо. По крайней мере, у меня ни разу еще не было брака с контроллером при его замене. Так что все, сейчас я поменяю транзистор, диодный мост. Этот транзистор я уже прозвонил, он целый, все. У нас чисто замена здесь. Пробитый диодный мост и транзистор. Сейчас поменяю и буду пробовать запускать. Так, сейчас покажу, как проверить диодный мост и транзистор. В принципе, будем проверять на пробой. Получается, у нас боковые выход диодного моста идет, центральная подача питания. Смотрим, 466, ну, как бы пробоя нету. Точнее, замыкания нету на выходе диодного моста. Ну, сейчас посмотрим здесь. Здесь у нас есть замыкание по нулям. И здесь смотрим. Здесь тоже. Ну, диодный мост мертвый. Теперь на транзисторе смотрим. Здесь у нас коротыш. Но здесь, наверное, не будет ничего. И здесь у нас тоже коротыш показывает. Получается, транзик у нас пробитый. Ладно, и проверим мы транзистор, который идет у нас на кулер. На кулер у нас вот он подписан здесь, фан. Вот этот транзистор, мы его сейчас проверим. Ну, вот у нас ноги выход. Смотрим, что показывает. Ну, 965 это фигня. Это сопротивление будет через контроллер проходить нормально. Здесь у нас тишина. И смотрим в обратную сторону, что покажет. 626. И здесь 626. Ну, нормально. Получается, в одну сторону у нас прозванивается, в другую нет, значит он живой. Все, сейчас выпаиваем диодный мост с транзистором. Кто не любит выпаивать диодные мосты, всякую фигню там отсосом, можно его обломать и прям так вытащим, да и все. Все ноги.
Сейчас удалим всю старую смазку, потому что она загустела уже. От пыли, от жира, от всего. Все равно это все попадает. И намажем новую, все будет отлично. Все, смазали. Резинку, которая у нас закрывает смазочное отверстие, я проклеил на клей, чтобы она не отвалилась. Потому что вот это уже точно держать здесь не будет. Поэтому на клей лучше, чтобы она держалась и пыль туда не попала, если выпадет вдруг. Все, сейчас собираем и пробуем. Болтики, к сожалению, здесь не все, потому что она уже после ремонта. Видно, прошлый мастер посчитал, что они здесь лишние. Поэтому у нас штук 5 не хватает, саморезиков точнее. Будем собирать на то, что осталось. Обязательно смазываем термопастой. Это у нас датчик температуры поверхности. Его надо смазывать. Так, сейчас мы его включим и проверим, вообще увидит ли у нас он посуду. Положу лист металла и посмотрим. Корпус у него поведенный сильно. Но он периодически пытается увидеть, но нифига он не видит. А не видит он из-за того, что корпус поведен у него сильно. У нас получается сама индукционная катушка очень далеко от стекла, и он просто не видит у нас, получается, металл. Сейчас проверим, так, видит, нет. Все, так он видится, нагревается моментально. Сейчас мы сюда шайбочки вырежем, подложим, чтобы он повыше стал. И все будет нормально. Так, вырезал я такие шайбочки сейчас на лазере. Внутрянка 5, наружка 8. Сейчас я их подложу. Полетело. И посмотрим, что получится. Так, подкладывать будем под вот эти болтики. На нормальных печках вообще здесь ставят под болты пружинки, чтобы вот эта вот вся поверхность могла прижиматься к стеклу, подпружиненная. Ну, в этих печках здесь никаких ни пружинок, ничего адекватного нету. Поэтому сейчас я подложу шайбы. И, в принципе, на этом все.
Все, ну потом я скручу, сейчас проверю, увидит, не увидит, и можно скручивать. Я думаю, будет все нормально. Все поперло, теперь видит. Все греет. Все, уже горячее. Все, готово. Все, всем пока.